Всем привет, друзья! Меня зовут Петр, я представляю компанию Добрый Огонь. И сегодня у нас на обзоре печь-камин Ритм компании Митобел. И от себя могу сказать, что это один из лучших вариантов для дачи либо домика в бюджетном ценовом сегменте. И поскольку мы говорим о бюджетных видах продукции, наверное, самым важным или одним из самых важных факторов будет как раз-таки бюджет. Так вот, цена данной модели на момент выхода ролика составляет около $460. И теперь мы просто с вами посмотрим, что мы за эту сумму получаем. Сразу скажу, относительно форм, размеров, собственно, вот того, что мы видим, и если мы соотносим это с суммой, то предложение более чем выгодное. Первое, с чего стоит начать, это визуальный вид. То есть здесь мы видим, что пропорции стекла, длины, ширины, высоты, они соблюдены таким образом, что несмотря на то, что сама по себе модель компактная, она имеет у нас ширину в габарите 54 сантиметра и высоту 90 сантиметров, она не кажется маленькой. Большую роль в этом играет правильное соотношение как раз стекла и основного корпуса. И что касается стекла, то размер в данном случае будет составлять 26 в ширину и 40 в высоту сантиметров. То есть, опять же, мы имеем тот обзор, который предоставляет, в принципе, множество печей-каминов из среднего и даже в высоком ценовом сегменте. Очень часто ситуация складывается таким образом, что у нас есть домик, либо дача, и мы пришли к тому, чтобы поставить туда камин, но изначально это не планировалось. Поэтому изначально мы какое-то место для него не определяли. И вот в этих случаях как раз-таки важна достаточно компактная ширина, которая у нас и здесь и есть, грубо говоря, полметра. Потому что мы понимаем, что нам надо слева и справа также сделать еще пространство, потому что ничего не должно вплотную к нему стоять. Поэтому определенная компактность очень важна. Тут же все это еще дополняется практичностью. Все сделано так, чтобы в конечном итоге камин занимал минимум пространства, а значит была возможность интегрировать его в принципе при любом размере комнаты, и при этом смотрелся полноценно, не как что-то такое маленькое, невзрачное. Следующее, что мы получаем, и это громадный плюс, это конвекционный нагрев. Эффективный конвекционный нагрев, то есть в нише, которая у нас расположена снизу, там есть внутри канал, который позволяет снизу собирать холодный воздух, который у вас в помещении. Далее, этот воздух направляется по двум боковым каналам, прогревается за счет температуры внутри, и сверху уже выходит горячий воздух. Что и подразумевает у нас конвекционный, то есть воздушный способ обогрева помещения. Плюс этого способа в том, что он максимально быстрый. Это наиболее актуально в тех случаях, когда, я думаю, многие поймут, у кого на дачах либо в домах были грубки, печи. Это очень замечательный вариант в качестве отопления, но есть одно но. Какое? То есть пока мы дождемся, чтобы нагрелась печь, нагрелся кирпич, потом только печь начнет нагревать помещение. Пока оно нагреет помещение, все это занимает часы. А мы обычно приезжаем, мы хотим, чтобы тепло стало там, в течение часа. Чтобы не ходить часа 3 по даче, по дому, в одежде, в куртке, в ботинках. И в этом случае как раз вот этот вот камин будет играть основополагающую роль, он вам за максимально короткое время создаст комфортную температуру. Следующий вариант, который меня очень порадовал, это дымоотводящие патрубки. Во-первых, вы здесь можете делать его либо верхним, либо задним, в зависимости от ваших предпочтений, как вам проще, удобнее выводить дымоотводящую трубу. Диаметр здесь 115. И почему это громадный плюс? В большинстве моделей везде он, как правило, идет 150 и выше. Чем меньше диаметр, тем дешевле на выходе дымоход. И разница, если мы берем 115 и 150 трубу, она значительна. В среднем, если мы это переведем на цифры в отношении дымохода, то разница может составлять в районе 20% на общей сумме. То есть считайте сами. И следующий это вариант, связанный непосредственно с эстетикой и не более того. Но все-таки, на мой взгляд, это для некоторых может быть важно. По бокам у нас идет плитка. Это ее базовый цвет. Но вся прелесть в том, что в зависимости от своего вкуса вы можете эту плитку менять. Для этого достаточно снять верхнюю крышку. Это делается
просто посредством того, что вы выкручиваете 4 винта, которые под шестигранник. Далее ее просто нужно поднять вверх. Вот так вот. Снимаем. И плитка, если мы ее сейчас отсюда достанем одну, то есть она не фиксируется какими-то крепежными механизмами, она просто влаживается туда и плотно за счет таких упоров стоит в пазах. Плитка самая обычная, она здесь не лопается, сразу скажу, за счет того, что у нас как раз таки вот открывается конвекционный канал, по которому идет постоянно поток воздуха, который прогревается и максимально быстро греет нам помещение. Это как раз таки вот та самая конвекция, о которой мы говорили. Так вот, эта же конвекция позволяет плитке не нагреваться до избыточных температур. И плитку за счет этого вы можете поменять и поставить ту, которую хотите. Ну, например, как у нас частенько делают, сзади стену за камином выкладывают какой-нибудь плиткой или подиум плиткой, и эту же плитку дублируют в стенках камина. В общем, здесь уже простор для вашей фантазии, и здорово, что это предусмотрено производителем. Ну и теперь, я думаю, настало время заглянуть вовнутрь и посмотреть, что же находится внутри. Здесь мы сразу можем видеть, что у нас камера сгорания вся футирована шамотной плитой. Шамотная плита имеет толщину 30 мм, то есть этого более чем достаточно для надежной защиты основного корпуса от избыточных температур. Максимальная длина дров в топочной камере 28 см. В связи с этим наиболее целесообразно будет, например, укладывать дрова колодцем, чтобы горение было максимально долгим, одна закладка горела, чтобы максимально долгое время. Также по задней стенке можно видеть ряд отверстий. Это дожиг дымовых газов. Да, несмотря на то, что это бюджетная модель, он здесь есть. Как туда подводится воздух, мы рассмотрим чуть-чуть позже. Сверху мы видим, у нас располагается пламя-отсекатель. Сейчас мы его достанем. Вот такая массивная тяжелая пластина толщиной 5 мм. Поставим ее на место. Как вы видите, ставится, достается она без проблем, так и должно быть, чтобы вы время от времени могли заниматься обслуживанием печи камина. Ну, например, со временем во всех каминах собирается сажа сверху, нужно прочищать от сажи. Поэтому достается, стряхивается там сажа с него, и он ставится обратно. Перед входом, скажем так, в топочную камеру вот такая ограждающая планка. Это нужно для того, чтобы у нас угли не высыпались в случае чего, а всегда находились внутри. Скажем так, группа безопасности, но что приятно, она здесь не приварена, вы ее можете достать в момент обслуживания, уборки, например, золы, и вам ничего не будет мешать. Кроме того, у нас здесь есть зольный ящик и ниша под зольный ящик. Вот такой зольный ящик. Зола туда попадает, проходя через чугунный колосник. Поставим это все тоже обратно. Собственно, зольный ящик — это очень удобная вещь, если мы говорим об обслуживании, экономит время, ну и в принципе удобно. Регулировки. Каким образом поступает воздух в камеру сгорания и как этот поток воздуха, который туда поступает, мы можем регулировать, чтобы контролировать процесс горения. Осуществляется это посредством двух регулировок. Одна находится снизу и отвечает за приток воздуха под колосник. Вторая находится сверху и отвечает за приток воздуха преимущественно на стекло. В процессе эксплуатации, уже когда у нас все разгорелось, верхнюю регулировку, как правило, лучше оставлять всегда открытой, ну или не закрывать никогда полностью. Для чего? Потому что воздух, который идет сверху, он у нас идет вот через этот паз, это отверстие прямоугольное. И видите специальную такую подгибку, она сделана для того, чтобы воздух не просто поступал в камеру сгорания, но попадал на стекло, создавая тем самым воздушную шторку и препятствуя оседанию сажи и копоти на стекле. То есть верхняя регулировка, помимо того, что обеспечивает вашу камеру сгорания кислородом для горения, она также обеспечивает очистку стекла. Поэтому ее полностью закрывать в процессе горения не рекомендуется. Что касается нижней регулировки, вы ее можете полностью открыть
в момент розжига, но когда вы видите, что огонь схватился, все разгорелось, вы уже можете регулировать, либо закрывать полностью, то есть смотреть по ситуации. Напомню, что еще одной, скажем так, регулировкой будет являться шиберная заслонка, находящаяся в дымоходе. Что касается дожига дымовых газов, воздух на него поступает по задней стенке, идет он туда постоянно в небольшом количестве. Это группа безопасности, которая, во-первых, в принципе, сама по себе функция делает горение более экологичным, повышает коэффициент полезного действия внутри камеры сгорания, улучшает догорание дымовых газов. С другой стороны, она не дает, даже если вы все, скажем, заслонки закроете, благодаря вот этому дожигу у вас всегда будет поступать небольшое количество воздуха в камеру сгорания, тем самым там не создастся большая концентрация дымовых газов, которая потом может привести к небольшому взрыву, когда мы будем открывать дверь камина. Поэтому для безопасности здесь всегда осуществляется небольшой приток воздуха в камеру сгорания. Ну и немного слов о таких более мелких технических моментах. По контуру дверей мы можем видеть, что плотно везде, без каких-либо зазоров, проложен керамический шнур. Также у нас находится плоский такой же шнур и за стеклом. Все это сделано для того, чтобы при закрывании печи камина дверка прилегала герметично, и у нас исключался неконтролируемый приток воздуха в камеру сгорания. То есть это все сделано для того, чтобы вы могли полноценно регулировать процесс горения. Итак, давайте подведем некоторый итог. За $460 мы получаем полноценный печь-камин с возможностью быстрого отопления помещения, с возможностью полноценно любоваться огнем, с возможностью сэкономить еще и на дымоходе. Плюс, как положено, тут есть дожиг дымовых газов, есть полноценная футировка, компактные размеры, практичные такие вот элементы, как ниша для дров. Собственно, именно поэтому я считаю, что данный печь-камин является отличным вариантом в бюджетном ценовом сегменте. Если вы хотите приобрести эту модель, вы можете обращаться в наши салоны Минска, Гомеля. Вся информация будет в описании под видео. Если у вас остались какие-то вопросы, вы можете задавать их в комментариях под видео. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки и до новых встреч.